Вот, дальше смотри. Ну, также кладешь все, да, кладешь вверх. Здесь наклонная плоскость, да, как мы там закончили. Здесь так. И вот здесь вот верхний еще будет два ряда вот над этим. Вот так и вот так будет, да. Это будет уже зуб, верх зуба. Вот. А здесь, ну, вот так вот можно сделать, да, допустим, под конус идет кирпич. Этот кирпич тоже под конус. И этот кирпич под конус. То есть здесь вот эти кирпичи держит проволока. Вот эти тоже. Вот этот кирпич тоже, во-первых, конус сам держит, да, относительно вот этих уголков. Во-вторых, тоже проволока держит там. Там будет заложено все кирпичами, перевязано. И проволока будет держать. Вот там много усов, видишь? Выходят такие висящие кирпичи, как бы держатся на вот этой проволоке. Вот. Ну и дальше здесь будет еще выше ступеньками уже будет укорачиваться, потому что пойдет зеркало внутреннее, подливка, заливаться будет. Вот. А здесь еще один кирпичик, ну, в принципе, вот это уже край, да, потом пойдут кирпичи арки. И от вот этого среза арки до зуба, до высоты зуба, до конца зуба, вот до вот этой грани 12-15 сантиметров. Все, вот здесь должен заканчиваться зуб. Ну и потом соединяешь это, делаешь опалубку, огнеупорный бетон заливаешь сюда с нехромовой проволокой, с обмедненной проволокой. Делается такой треугольник из бетона. В арке усы выпускаются из арки. И эти усы перевязываются с этой огнеупорной арматурой. И сверху над аркой, вот здесь, допустим, вот так кирпичи арки стоят. Вот так вот кладется проволокой в два там ряда, допустим. И армируется полностью вот этот вот ряд. И этот ряд армируется, потом следующий ряд армируется проволокой. То есть, ну, можно вот этой даже двойкой в несколько рядов. То есть основательно так все делается монолит. Вот эти верхние ряды над аркой и арка. И вот этот залитый треугольник под определенным углом, да. Вот. А потом здесь уже идет на сужение вот эта вот арка. И делается дымосборник. Выходим на сечение трубы. В нашем случае здесь 27 на 27 труба квадратная. И потом уже выше ставится задвижка, потом труба, ну и все, ничего там дальше сложного. Основной момент это вот здесь вот арку выложить, ну, забутить все грамотно. Потом еще сверху здесь вот над этим залитым бетоном кладется уголок для крепости. Ну, можно 63, можно здесь вот в данном случае, по-моему, 50 уголок есть. Ну, неважно, можно хотя бы 50 положить, чтобы вес трубы еще немножко, ну, снизить. Вот, укрепить, как бы, потому что часть трубы будет опираться вот на задние вот эти кирпичи, а часть на уголок, который вот будет между вот этими кирпичами. И здесь проходить будет уголок уже там, выше огнеупорного слоя, там внутри, чтобы уже не разрушался этот слой. Ну, вот так примерно делается камин. Ну, потом, когда сделаю это все, уже покажу, ну, когда уже будет результат готовый, все это покажу.